А может, тебя как Ферус представить? С нами Мария Ферус, Мария Плотникова и Мария Журкина. Никто не понял, кто есть кто, но мы подпишем. Это сейчас затянется. Хорошая идея. Боярышник Форте Эвалар – надежный друг вашего сердца. Мы ни в коем случае не рекомендуем вам никотин. Это ужасно. Давайте обсудим, что вы посмотрели. Я знаю. Давайте обсудим, что вы посмотрели. Я знаю, что вы начали смотреть Годара. Продолжили. Жан-Люк Годар. Он фактически считается, что он перевернул представление прежнее о кинематографе. Почему? С чего началось мое знакомство? В фильме «На последнем дыхании». Si vous n'aimez pas la mer, vous n'aimez pas la montagne, si vous n'aimez pas la ville, allez vous faire foutre. New York Herald Tribune. Patricia. Je voudrais construire Romeo et Juliette. Oh là là. Qu'est-ce qu'il y a, Michel? Je suis un grand boxeur. Это французский фильм, французский режиссер. Вот. И этот фильм больше... Я не могу сформулировать, о чем он, разве что, как формулировал сам Годар, это фильм о гуляющем Жан-Поле Бельмондо, это актер, и Джин Сиберг, или Сиберг, точно не знаю, но это американка по происхождению, актриса. Вот. И они просто гуляют по Парижу, и об этом весь фильм, и все. Ну, он сам так считал Годар. Вот. И чем вообще меня заинтересовало? То, что этот фильм был фактически снят без сценария. Он был таким молодежным. И от того, что это первая работа его, первая работа Годара, фактически первая, можно сказать, он такой пахнет духом свободы, пахнет прям свежестью, новым взглядом. И поэтому он так привлекает внимание. И потому что, мне кажется, потом все вот эти режиссеры, художники и остальные деятели искусства, когда они получают популярность свою и становятся знаменитыми более-менее, они начинают снимать на заказ коммерческие штуки всякие, возможно, которые им не хочется снимать. И это заметно бывает у некоторых художников, я не знаю, кого привести, но так обычно бывает, что первые работы, они всегда такие свежие, они всегда для себя, для души. Они прям наполнены самовыражением. Вот, да. И вот в фильме «На последнем дыхании» это очень чувствуется. Начинается вообще... Мне очень понравился кадр, где вот Жан-Поль Бельмондо, я не помню, как зовут героя этого, Мишель, нет, не Мишель, наверное, но он едет в машине, и он ломает четвертую стену между зрителем и между актерами, героями вот этого фильма. А так быть не должно, это вообще не принято. Никакой актер не должен показывать вид, что есть камера. Как он это показывает? Что вот камеры нет. Как он ломает? Как он ломает. Он едет, в общем, он украл машину, и он едет по трассе и начинает разговаривать со зрителем. Он поворачивается к камере, которая его сзади снимает, и начинает говорить: те, кто не любят море, те, кто не любит солнце, пусть идут к черту. Вот он посылает, считай, зрителей к черту. Идите к черту. Он обращается к зрителям, считай. Он начинает как-то с ними диалог вести, потому что в машине никого нет. Он едет один. Он едет, рассуждает, сам собой. Он смотрит на поля, березы, рассуждает что-то о женщинах и обращается к зрителю и посылает его к черту. Вот это вот разве что. Но мне очень понравилась эта цитата, то, что если вы не любите небо, если вы не любите горы, если вы не любите море, то идите к черту. Вот.
И ну, так ломается стена вот эта между зрителем. Прямое обращение, считай. Ну вот. И весь фильм, он такой, он резкий, он спонтанный. И персонаж как бы бежит, он бежит от закона, и он всегда в движении находится. А еще что этому еще содействовало? То, что было ограничение. Продюсер сказал, типа, урезай свои 2 часа, убирай лишнее, но ну, так много не должно быть. Вот. И он сократил в итоге фильм на 90 минут. Он посоветовался со своим другом, что типа делать. Друг посоветовал, типа, убери сцены, которые, ну, замедляют. Кадр ну, лишними считаются, без которых можно обойтись. Он решил, что все сцены нужны. Все нужно, все необходимо, надо все показать. И поэтому он просто урезал переходы между этими сценами, и поэтому картинка резко меняется. Типа, вот Джин Себерг выходит из магазина или откуда-то, убегает от кого-то, выходит, и убирается момент, как она подходит к машине, она сразу вышла и сразу попала, сразу вот кадр, где она разговаривает с главным героем, со своим типа возлюбленным, можно так сказать. Вот. Убирается вот этот переход, резко все идет. И поэтому фильм такой динамичный, быстрый. Вот. И ну, в этом тоже считается новаторство, потому что многие критики вообще не приняли фильм. Они говорили, что это такое, типа, что ты делаешь, Годар, зачем? Да что ты, черт побери, такое несешь? И поэтому, ну, вот такой был негативный, много было эмоций у критиков в основном. Но зато последователи его, они начали вот это вот движение новое в кинематографе. Вот очень много сравнивают. Кто снял «Чункинский экспресс»? Вот. Потому что он тогда, если Годар был в Европе, считай, а этот был в Азии. И у него тоже, вот они работали примерно в одно и то же время. И у него тоже картинка такая максимально не похожая на остальное, но он играет цветом больше всего. Я выкладывала пост, у нас был, я помню, очень красивые кадры, и все тоже движется. Он снимал, как женщина бежит по метро, и все это на большой выдержке, все это размазывается. Все вот так вот цвета идут, плывут, там драка, она тоже размазанная, и все вот эти движения, это тоже так обалденно выглядит. Впечатляет. Каравай. Точно, Каравай. Янг. Так интересно. Вообще, пока ты говорила, я вспомнила даже 2 примера людей, которые снимали примерно в одно время с Годаром. Это Робер Дуаль, тоже это фотограф, который жил в Париже. Вот. И он последователь Анри Картье-Брессона. Ему прям нравилось, у него главная тема была снимать целующихся парочек в Париже. И как-то раз он увидел, как переходили улицу 2 актера, и он просто застыл, он просто смотрел, как они вместе идут, как они потом целуются в переходе, и потом попросил их повторить момент. И этот снимок стал символом года в Париже. Настолько нравилось людям смотреть на вот эту вот романтику. Так нравилось. Вот это вот лиризм, что такое. Ну, это очень красиво. И потом они его засудили. Сказали, вот ты нас печатаешь везде, нам не нравится. Но все хорошо потом стало. Это же не однополая пара? Нет.
Я еще почему-то подумала, одно время в Париже в 15 веке запрещалось целовать людей, потому что была вторая эпидемия чумы. Вот. И вот этот вот год стал таким, как будто бы повтором и отсылкой к чему-то ужасному, от чего-то прекрасного. А вы слышали, как в древнем мире знакомились противоположные полы? Полы, как правильно. Если, типа, ну вот они поцеловались, и если они обменялись микрофлорками своими, вот, и если они не умерли, то, значит, можно создавать семью. да. И это еще такой большой период времени, прям вообще там то ли 2 недели, 3 недели надо ходить, обниматься и целоваться. Вот. И ждать. Чтобы наверняка все прошло. Спишь и ждешь. Блин, в Финляндии смотрела менталитет Финляндии. Мне, в принципе, эта страна очень интересна, но их принятые вот эти вот повадки, они для меня чужды. В плане того, что они очень такие холодные, они же такие суровые парни, и они такие очень холодные все. У них не принято громко смеяться, у них не принято обниматься при людях, вот типа при встрече, вот как у нас. Это очень распространено же у нас. Мы вроде не в Грузии живем, но все-таки. И у них не принято еще громко говорить даже, громко выражать свои эмоции. А я очень эмоциональный человек. И я думаю, блин, я бы не смогла, наверное, там жить. Ну, может, найдешь там какого-нибудь мужчину, и он будет балансом в ваших отношениях. Она супер эмоциональная, а он супер холодный. Такая становится гармония. Суровые финские парни. Есть какой-то банк у нас в Йошкар-Оле, он называется Финам. Вот. Только финном, а русским. Да-да, вот. Каждый раз возвращаюсь домой, вижу. Грустно. Еще ты говорила про разрушение 4-й стены. Я вспомнила, что вот тоже человек, который снимал примерно в одно и то же время, что и Гадар, это Ингмар Бергман. Вот, и он тоже в какой-то момент разрушил 4-ю стену, что совместил 2 лица, которые смотрели просто в зрителя и говорили как будто бы в зрителя. Вот тоже очень Это интересно. знаменитая сцена сближения лиц. Нет, даже не сближение, там 2 героини, он нашел 2 героинь, которые очень похожи друг на друга. Соединил лица. Да. А я думала, это реальный персонаж, у которого кривой нос. И я думала, ура, у кого-то тоже кривой нос. Но зато это уникально. А это оказались 2 разных человека. И было грустно. Красиво. Правда. Ладно, поверь. Очень много смотрела, в какой-то момент очень много смотрела, очень много кино, и посмотрела «Неонового демона» О, Рёв. И поняла, насколько он любит ультранасилие, насколько это прям удивительно. ну это очень красиво. Это очень красиво, но очень, очень странно смотреть. А там похоже, этот фильм похож на большую рекламу либо духов, либо машин, либо одежды. Это очень похоже. Это вообще, это ведь фильм о том, что человек очень хочет стать топ-моделью. Ты же не очень хочешь, ей просто говорят все, ты только красивая, и ты можешь только этим заниматься. И весь фильм похож на показ Баленсиаги, где постоянно ходят по подиуму, неважно в чем. И все фотографы в этом фильме выглядят максимально странно, они безмолвны. Для меня странно, потому что я двигаюсь постоянно.
Ну, если я не стесняюсь. Но я все равно не стою на месте, а там человек прямо стоит, у него штатив, на штативе камера. И он просто не двигается. Он просто на кнопку нажимает. И он такой, о, здорово, и молчит. Ну, я смотрела недавно показ новый, топ-модель по-американски, она и там добавила слово next. Вот. Next model, вроде бы вот так вот. И там, типа, фотографы, вот эти фэшн-фотографы, они отличаются тем, что, ну, фактически, там же большая команда работает, и они ставят, там, стилисты одежду ставят, светочи свет ставят, и фотограф просто приходит и такой: да, хорошо, ну, теперь поставь, то поработай вот так вот, и все, типа, работа как бы только вот раз, и готово. И, может, они, наоборот, хотели показать таким образом, ну, насколько это, бессмысленно, может быть, насколько работа зависит еще от большинства других людей, а фотограф просто стоит. Не знаю. Ну, возможно, они показали какую-то ироничную сторону. Типа, снимал тот, кто не фотограф. Потому что, возможно, у него зарплата больше, они такие, так он же просто на кнопку нажимает. Чем он там вообще занимается? Говорят, профессиональный фотограф. Ничего не говорит, обалдеть. А весь этот фильм и «Драйв» очень удивляют своим ультранасилием. Как будто бы все убийства, что там происходит, не знаю, можно ли это говорить, дисклеймер. Все, что там происходит, ты просто сидишь в шоке. Не ждешь этого абсолютно. Что кто-то зайдет с топором в лифт такой, и ты сидишь и просто 5 минут просто в стену смотришь. Все же нормально было. Ты ехал по дороге, ты любил девушку. Начнем с этого. Все было хорошо. 5 секунд, и картинка меняется, и ты сидишь просто в шоке. Ну, в первую очередь же такие произведения как раз-таки нацелены на то, чтобы подарить эмоции и впечатления, и чем их больше, тем явно лучше и качественнее произведения выполнены. Ты любишь ужастики? Я люблю ужастики, я пересмотрела все возможные. На самом деле выделить хорошие ужастики очень сложно, потому что в основном они все как раз-таки зацикливаются либо на насилии, либо на вот этом треморе, вот этой вот тревожности ожидания, когда человек что больше всего боится? Страх существует, чтобы мы выжили. Вот. И многие сцены держат, как раз создают вот эту вот тревожную обстановку, незнание. Зритель не знает, что сейчас будет, и ему от этого страшно. Но тем не менее может ничего и не происходить. Вот. И это тоже впечатляет очень сильно. И как раз-таки исключительно вот эти вот два приема используются во всех ужастиках, и какого-то особого смысла в фильме нет. И это просто скучно уже смотреть. Я настолько много пересмотрела ужастиков, что мне уже не страшно. Я смотрю ужастики с друзьями, они все трясутся, у меня 0 эмоций. Это скучно. Вот единственное, наверное, может быть, «Астрал» и «Синистер». Вот там действительно интересная тематика, там и лор очень классный. Вы готовы? Да. От создателей фильмов «Паранормальное явление» и «Пила». Эй, милый. Доброе утро. Попробуй. Что такое астрал? Не знаю, где он. Но точно не в коме. Астрал — это... Астрал — это... Смотрю ужастики ради сюжета, а сюжета в ужастиках очень мало, я скажу вам. Я, по-моему, вообще сюжет не прослеживаю, когда ужастики смотрю. Вот, потому что они некачественные, второсортные, ты смотришь, вероятно. Единственное, вот нормально, это «Астрал», «Синистер». Плюс-минус нормально. «Астрал» я весь, по-моему, посмотрела, да. Последние части уже такие себе, но первые 2 очень хорошие. Ну, там хорошо, что идет повествование, Да. практически гладко. Так. Там прям сразу прослеживается вся связь на протяжении фильма. Ну, почему, типа, так происходит, что ты начинаешь... Ну, тебя это не пугает? Ну, потому что я знаю, что это просто прием художественный.
как раз-таки, чтобы впечатлить зрителя. И я уже так много этого видела, и поэтому меня это не впечатляет. Уже невкусно. Я уже слишком много это ела, это уже невкусно. И, то есть тебе уже не хочется испытать заново вот эти вот... А я не могу. Ну хочется. Хочется, но не получается, это не страшно. Единственный фильм, который меня напугал, это, наверное, «Бабадук». Это вот это вот изображение в книжке «Бабадука». Этот рисунок был страшный. Все остальное было не страшно. Мне в «Бабадуке» больше всего испугало, как самое начало, где девушка просто идет куда-то, и ей ломают все. Вот это было очень страшно, потому что ты сочувствуешь человеку. Вот. Это единственное, что я запомнила, что было прямо страшно. Это было нелогично. Ну, к тому же в основном всех ужастиках действия главных героев абсолютно нелогично. То есть, там темный подвал без света и неизвестный шум. Точно, проверю своим лицом. Я не буду никого вызывать, я пойду один. Своим лицом проверим. Ой, это вообще меня всегда поражало. Типа, я всегда вот в этих моментах, я типа говорю себе, какого хера ты туда идешь? Да. И вот, а у Ровна и сюжет интересный, и ты наблюдаешь за героями. Очень интересный, очень растянутый фильм. Большинство сцен, где ты просто узнаешь персонажа, просто узнаешь его повадки, как он двигается. Они даже говорят очень мало, главные герои, прям максимально мало. Ты даже забываешь его голос. Я вот вообще в «Неоновом демоне» не помню, чтобы кто-то говорил. И там и музыка звучит прям максимально редко. Звуков очень мало, а если они есть, они прямо по делу. Я даже заметила, что когда при съемке там даже фотоаппарат не звучит. Настолько мало звуков. Максимально нет лишнего. Даже картинка максимально вычищена. Это даже не минимализм, а просто пусто, чтобы не отвлекало внимание от главного. А мне еще, я помню, я очень давно смотрела этот фильм, и все идет очень плавно. Очень плавно. Прям максимально это как будто ты гладко движешься по всему этому сюжету, которого фактически нет. Да, тоже заметила, что сюжета почти нет. Это выглядит как какой-то эксперимент, чтобы узнать психологию человека. Просто наблюдение, взгляд со стороны. Очень красивый, кстати. Реально, как будто бы смотришь показ Balenciaga. А я вообще помню из вот этого «Неонового демона», у меня почему-то он ассоциируется с фиолетовым и красным цветами, и то, как она вся белая, режет себе горло. И кровь такая красная, она течет по шее, и это очень красиво. И типа режиссер такой, обалдеть. Это очень красиво, надо брать. Да. И типа вот то, что построена красота на отвращении. Они там, по-моему, друг друга убивали, что ли, в конце еще. Вот. И насколько романтизируют, те же самые суицидеры тоже любят романтизировать, даже в кино. Возможно, просто режиссера привлекает сам факт. Он не видит в этом чего-то ужасного, просто его вдохновляет, возможно, удивляет, какие-то дарят эмоции положительные даже. Не видит в этом то, что видят другие. Как будто вот мрак не отталкивает, а привлекает. Вот. И он еще видит это максимально интересно, визуализирует интересно. Как цветы, как капельки. Какая-то белая комната, и она сидит, не помню, на чем она там сидит, на чем-то непонятном. Это даже не кровать, не стул. Что-то, какая-то лавочка большая белая. Но он, наверное, же все равно, получается, хочет донести свои эмоции, какие-то свои переживания через картинку. И это, не читается сразу, не читается большинством, но только тем, кто любит анализировать. И смотрят не все. Вот. Это, кажется, и не важно.
Что там про искусство любить? Я говорила Маше на день рождения замечательную книжку, потому что есть некоторые проблемы с восприятием вообще и значимости любовных отношений. И очень хотелось узнать, что и для чего, и вообще как это все работает. Как бы до этого я исконно считала, что любые наши чувства, эмоции можно объяснить на химическом уравнении. Мы все так же остаемся животными. И поэтому как бы у нас привлекают партнеры в первую очередь даже элементарно по запаху. То есть, если нам нравится запах человека, это значит, что у нас разный генетический набор, что позволяет выполнить нашу главную задачу с точки зрения природы, репродуктивную функцию вот эту. Вот. И вот это представление максимально сухое, где все вот эти вот чувства, эмоции, которые мы испытываем, на самом деле, оказывается, не играют такой гигантской роли. И вот эта вот книжка совершенно по-другому открывает взгляд на такие вещи. То есть в своей книге он выделял вроде 5 способов любви, где выделял любовь к друзьям, любовь к своему партнеру, любовь к Богу и любовь к семье. Разумеется, первая социализация же проходит у нас внутри семьи, и уже там можно, в принципе, прогнозировать, как дальше будут развиваться отношения у человека. Зависимо от того, сколько внимания уделяет отец либо мать, затем также в его представлении будут идеальные отношения. Ты сказала, что родительские отношения Да, очень да. влияют. Вы слышали, кстати, по Фрейду, что дети до 5 лет испытывают сексуальное влечение к родителям противоположного пола? Именно тогда закладывается их ориентация. А хер знает, мне кажется, она уже в утробе закладывается. Ну вот, если брать всякие исследования, те же самые гомосексуальные, типа, больше сказать лучше исследования перехода. Джон Мани есть такой исследователь, сексолог он вроде бы, и он следил за... В общем, была такая семья, в которой родились 2 близнецов мальчиков, и им делали обрезание электрической штукой. И у одного случилось замыкание и сгорел член. Вот. Фактически, прям вообще страшно сказали. И они решили, им вроде предложили что-то такое, они предложили сделать переход ребенку, изменить его пол. И типа в детстве, чтобы было проще. И в итоге это мальчик, то есть стал девочкой. И они находились на исследовании у Джона Мани, вот этого сексолога. А он очень, говорят, интересно к ним относился, всякие исследования делал, типа, неприятный чел, короче. Они его очень не любили. Испытывали к нему прям отвращение дети, не хотели идти к нему. Вот. И в итоге так оказалось, что ребенок, выросший девочкой, но по факту родившийся мальчиком, он чувствовал, что что-то не так, что какой-то подвох чувствовал. И в итоге он сделал обратный переход. Ему вроде признались в этом. Кто-то признался, возможно, из родителей, точно не помню. Вот. И он сделал переход обратно. Но настолько было тяжело все это, эмоционально, морально, даже вместе с братом они это обсуждали, вместе с семьей, и он совершил суицид в итоге все равно. Вот. И этому еще повлиял Джон Мани своими исследованиями, типа, они испытывали очень большое отвращение к нему, возможно, он как-то домогался к ним, все такое. И что-то его теорию пытались опровергнуть в том, что... Я точно не помню, в чем заключалась теория, но факт в том, что ориентация, возможно, закладывается уже в утробе. Вот. Кстати, вполне возможно. Просто по поводу ориентации
и нетрадиционных отношений он не говорил в своей книге об этом. Мгм. Он выделял именно вот как чувство любовь. А кому что, это уже не так супер важно. Так вот, первичная социализация всегда проходит в семье. И в зависимости от того, как мама, папа относятся к ребенку, затем складывается представление об отношениях у ребенка. В идеале, он описывал такой чисто традиционный характер, где отец Не ушел из семьи. Да. Не в том плане даже, что не ушел, то, что он должен быть таким холодным, суровым челиком, а мама — это чистая любовь во всем проявлении. То есть он говорил то, что мама — это тот человек, который должен тебя любить, но потому что ты есть, без причин. Тебе не нужно доказывать свою любовь этому человеку. Потому что, вы даже кровно связаны. А отец — это тот человек, которому ты в первую очередь должен доказать и заслужить его любовь, чтобы его получить. И затем человек из отношения с семьей принимает эту модель. То есть, если мама была супер-гипер заботливая, то он будет впоследствии требовать того же от партнера, чтобы его любили просто за то, что он есть. А если больше мать была холодная, а отец больше проводил времени с ребенком, в той же манере, что вот ты там сделал поделку, ты умница, хорошо, я тебя похвалю, ты накосячил, я тебя не буду хвалить, то у него, соответственно, тоже принимается аналогичная модель поведения. И таким образом он объясняет поведение людей. То есть очень часто бывает то, что люди в отношениях, особенно когда торопятся, потом не могут понять, для чего все это было создано. Ибо один человек хочет, чтобы его любили просто так, другой человек хочет заслуженно любить. Вот. Затем он выделяет любовь к родственникам, именно как брату, но он сравнивает это тоже как любовь к друзьям. Сейчас бы еще вспомнить, что он тут писал. А вот эти, кстати, типы же есть какие-то, я в них особо вообще не разбираюсь, особо вообще. Избегающие, что-то там. Да. Какие еще есть? Тревожный тип. Вот ты говорила о том, что один хочет любить заслуженно, а другой хочет быть просто любимым. И может вот эти психотипы, они как вообще выделялись? Избегающий, тревожный. Но это тоже, в первую очередь, все формируется из отношений в семье. Вот эта вот модель поведения, которую показывают родители, впоследствии каждый человек его перенимает на себя. Все проблемы, на самом деле, же идут из детства, получается. И даже у нас в России это очень актуально. Ибо люди, на поколение наших родителей, не то чтобы все, но заядлое большинство отнеслось не совсем ответственно к воспитанию ребенка. То есть, тогда это было, скорее всего, даже не принято, что кто такие психологи, зачем к ним ходить, зачем всему этому учиться, мы выросли, и почему мы своих детей еще не можем вырасти. Но сейчас, слава богу, это более-менее популяризирует, и люди начинают работать с бедами со своей башкой и в башке, что оставляет надежду на хорошее и счастливое будущее. Но сейчас же меняется вот эта вот эра, так сказать. Раньше были жертвы, а сейчас больше человек, я не знаю, можно ли назвать бойцом, типа, тот, который сам управляет своей жизнью. Вот сейчас, типа, вот это начинается. Из коллективизма в индивидуализм. Это и хорошо. Почему считаете, что это хорошо? Мне кажется, когда ты заботишься о себе в первую очередь, ты можешь заботиться и о других. Например, мне не особо нравится в христианстве принято, что люби ближнего. В первую очередь люби ближнего. О любви к себе там не говорится фактически. А вот в остальных религиях, типа в буддизме, индуизме, там говорится люби себя. И когда ты поймешь, каково это любить себя, ты сможешь любить.
другого. Да, ты сможешь полюбить другого и делиться любовью с остальными. Вот. Поэтому, мне кажется, и хорошо, что переходит в первую очередь внимание на себя. И когда ты как бы подлечил себя, можно сказать, ты привлекаешь таких, возможно, и можешь помочь другим, и можешь поделиться любовью той же самой. Вот, а я тоже считаю, что это хорошо, потому что ты говорила про религию, а с точки зрения психологии есть такой исследователь Маршалл, фамилия, «Ненасильственное общение» книга называется. Я ее читаю, когда очень сложно понять отношения с другими людьми, и он описывает все этапы поэтапно. И в конце должно прийти к общему пониманию, как разговаривать, какая модель поведения должна быть максимально не травмирующей для окружающих. И он также говорит о том, что первые ступеньки там осознание своих собственных проблем, осознание своих тропов из детства. Что происходило с тобой, и что другие говорили, вот мне так некомфортно. И вот как вот эти флаги, расфлаги, как вот эти вещи, откуда они вообще, почему это происходит. Вот. Как раз-таки первые пути ненасильственного общения — это принятие самого себя и ненасильственное общение к самому себе. И тогда в идеальном обществе, утопичном, его обществе должно быть... Ну, не такое утопичное, он не верит, что должно быть все идеально, но это, правда, помогает и спасает на самом деле. Учит говорить не требованиями, а просьбами, например. Вот так. Ну, сейчас же складывается вот эта модель психологическая «я» и «кто-то». Когда тебе что-то не нравится, ты должен выражать это не так, что мне там, не так, что ты там дурак. Ты дурак, да, не вот так вот. Ты должен сказать, я испытываю грусть или я испытываю там отчаяние от того, что ты себя ведешь вот так вот. И почему-то вот именно, когда модель, вот эта вот словесная модель говорится, человек воспринимает свои поступки по-другому. И он начинает как-то исправляться, что ли. Ну, потому что люди не умеют читать мысли, и человек не всегда понимает то, что его поведение может вести за собой определенные последствия для другого человека. И когда ты говоришь в такой манере, то между людьми происходит контакт, и они хотя бы понимают, что другой человек от тебя хочет. Да. Просто, это, конечно, супер классно, и это действительно, я считаю, что то, к чему нужно стремиться. Но единственное, вот мы сейчас рассуждаем об этом, но по сути же никогда конкретного общества такого не существует, где все будет такое супер идеальное. И раз оно пока не наступило, может, в нем тоже будут определенные проблемы. Как бы даже те же эмоции. Люди, когда разговаривают в таком ключе, они максимально стараются не травмировать друг друга, но в то же время эмоции, даже вот это «ты дурак», тоже в обществе требуется, потому что мы не безэмоциональные машины, мы не роботы, и нам тоже нужно выплескивать вот эту вот всю энергию, которая есть внутри нас. А как от нее освобождаться тогда в таком случае? Ходить на бокс. Ехать на велосипеде, куда глаза глядят. Ну, вообще, это же всегда помогает. Движение. То же самое, когда ты переживаешь о чем-то, ты сначала должен посмотреть на свои первичные потребности, там, покушать, поспать, пройти 20 километров, не знаю, и только потом посмотреть на ситуацию здраво, понять, а действительно ли она стоит того, чтобы я грустил. Вот. И вот это вот движение, продвижение, говорит Джармуш,
в «Ночи на земле». Он снял фильм о том, что всего важнее передвижение с точки А в точку Б, а не сама точка А, точка Б. Сам Что, процесс. да, он прям хотел показать, что вот то, что происходит внутри этого передвижения, это имеет больше смысл. И люди как раз-таки это не запоминают, скорее, ну, чаще всего. Процесс. Сам процесс перемещения. Ну или не перемещение, а, например, работа над чем-то. Человек помнит начало, какой-то этап в середине и в конце, что вот я начал делать, я делаю, я сделал. Вот. А тут он прям показывает внутрянку, прям что происходит, как это, как человек едет на машине, как он говорит с кем-то по телефону, что именно вот это вот передвижение, оно намного медитативнее, оно приносит удовольствие, и это стоит замечать, а не сам факт. Я забыла, к чему я начала говорить, это передвижение. К движению, просто к движению. Вот, а То, движение... что Жар может говорить про движение. Движение, оно помогает что-то понять. Ты говоришь, тебя успокаивает перемещаться каждое утро откуда-то куда-то. Вот. И правда, когда ты идешь, твои мысли идут вместе с тобой. Ты как-то освобождаешься от чего-то. И вот это вот физическое движение, оно помогает привести себя в порядок как-то, каким-то образом. Когда тело начинает двигаться, ты чувствуешь себя лучше намного. Угу. А мне еще понравилось, ты сказала, что Джармуш показывает процесс, вот именно. И мне вот как показалось, что процесс — это всегда развитие обычно, и движение — развитие. И вот эта вот важность на деталях, именно на самом процессе, а не на получении и не на начале. Это развитие как раз-таки движения к нему. Вот, интересно. Да, правда. И вот это вот про потребительское отношение сейчас, которое происходит в мире, что больше нужно обращать внимание к деталям, к процессу, а не к тупому получению чего-то. Потому что все превращается в завод. Завод Дэвида Линча. А вы заметили, Кока-кола пропала? Заметили. А вы заметили? А мы заметили. Сегодня? Да, вообще в целом ее, получается, сейчас только последние поставки же остаются в магазине. И вот когда Sprite Fanta Cola закончится, у нас будет импортозамещение. Мы видели вот эти вот бутылочки, что там, Cool Cola, Fancy вместо фанты и Стрит вместо Спрайта. Стрит. Причем они стоят ровно столько же, сколько и до этого. То есть, получается, по вкусу это будет то же самое. Коньячку по тоже содержанию. разливают. Ну да, понятно. В следующий раз распаковку будем делать. Будем Нам пробовать. нам нужен мукбанг, нам нужно заказать роллы. Ты еще говорила про модель, типа любовь и друзья. Начинала про это. Я, честно, уже плохо помню, что конкретно он описывал. Но суть в том, он объяснял то, что окружающих себя людей надо любить так же, как и родственников, как своего ближнего. Ну, это в том числе, как и в христианстве, в принципе. Он еще уделял любовь к Богу. Тоже, честно, плохо помню, что он там говорил. Но суть в том, что он не выделял какого-то конкретного Бога. Он не говорил, что это Аллах, Иисус. Нет, совершенно другое. То есть Бог, у него нет имени. Об этом, кстати, Кирилл еще говорил. А Бог — это что-то, нечто сверху, что помогает тебе жить. То есть вот эта вот вера сверхъестественная, которая поможет тебе, и где ты можешь найти утешение и поддержать свою жизненную работоспособность. И там, где, получается, ты не можешь быть любимым или найти любовь свою, то обращайся именно к этому, к высшему существу, которое в любом случае тебя всегда любит. То есть Бог одновременно сочетает в себе как мать, как и отца. Вот. Я все еще читаю науку самоосознания. Это что-то типа философское движение, индуизм — это философское течение, так считается. Вот. И недавно я прочитала, там глава была в
То, что если ты хочешь, вставать на поиск вот этого духовной жизни, то тебе нужно искать своего гуру, который поможет тебе обрести как-то связь с Богом, что ли. И этот гуру не обязательно должен быть индуистом, не обязательно он должен быть буддистом и верить в одного и того же Бога. И я поняла, что он может быть и христианином. Просто этот человек должен иметь очень тесную связь с Богом, очень любить Его, говорить о том, что ты должен любить этого Бога, что все мы должны Его любить. И то, что это независимо от религии, можно найти гуру. Вот меня это удивило, что это, считай, индуизм говорит. И что Бог, Он находится внутри каждого человека, под сердцем где-то. И поэтому Он слышит все наши, считай, мысли, все наши хотелки. И так можно же визуализировать все это, и как-то это связано со Вселенной еще. Но интересно, как это очень сложно, и это не доказано, и это неизведанно, но при этом это получается. Ты думаешь о чем-то, те же самые аффирмации, они как-то же работают, как-то же получается получать то, что хочешь. В первую очередь все зависит от самовнушения. Человек на самом деле способен на все, и мы очень часто ограничиваем свои возможности какими-то даже незначительными пределами. Допустим, даже те же люди, которые говорят, что у меня не получается рисовать, значит, я никогда не могу быть художником. Если он захочет быть художником, он станет художником. Если он захочет быть космонавтом, он полетит в космос. То есть мне очень нравится человек в том плане, что все зависит в первую очередь от его собственного желания. То есть в первую очередь цель, которую поставит человек, нету невозможной цели, все зависит от того, как сильно он ее хочет. Если он действительно приложит все усилия ради этой цели, он в любом случае ее добьется. Это удивительно впечатляет. Очень нравятся такие люди. То есть самое главное — верить в себя. Верьте в себя. Мы каждый раз говорим что-то хорошее под конец. Прям что-то прикольное. Это еще не конец. Это близится к концу еще 5 минут. Это еще не конец. Верьте в себя. Любите.